Всем привет, с вами Алекс, и тут я решил поиграть чуть-чуть в охотника, поохотиться за оленями. И вот он я, со снайперкой лежу в кустах за камнем. Мне надо, короче, научиться, это тренировка вроде, я хочу это пропустить, но как же мне это пропустить, я не знаю, как мне это пропустить. Так, а это кто? Я тебя не знаю. Так, где ты? Признайся, кто со мной разговаривает? О, блин, тут чувствительность огромная просто. Так, использовать прицел, окей. Ой, все как-то расплывчато. Левый shift для задержки. Окей. Ясно. Так, отпустите левый shift. Так, окей. Что дальше? Так, задержи дыхание на светлом олене. Задержали. Далее что? Так, отпустил. Добудьте козла. Так, ну это же... Кто там вообще? Я не знаю, кто это. Вот. Давайте ему... Может, это осел, да? Это вроде осел или олень. Хрен знает, кто это. Я хочу ему вот сюда стрельнуть. Так, перезарядка. Окей. Так, по кому мне надо стрелять? Так, по нему надо стрелять. Сейчас мы ему впендюрим куда-нибудь. Критический выстрел. Просто вынесли. Отлично, это просто класс. Так, это нас так приветствуют. Ну окей. Activation. Activision. Я не знаю, как это читается, представляет. Давайте я хочу уже стрелять по ним. Вы чё, издеваетесь, блин? Давайте шустрее как-то. Так, двигайтесь. Ну, это легко. Так. О, бегает тут он отлично вообще, быстренько. Пропасть. Так, что нам надо сделать? Упс. Вот это вот нам не надо. О, Дигл. Дигл, это вообще совершенство. Так, побежали. Опа, это что такое вообще? Так, Дигл. Так, опасно. Опасно, опасно. Так, аптечку взяли. Надо взять Дигл. Так, человек. Это люди, наконец-таки. Люди. Так, следуйте за своим отцом и братом. Ну, где они? Так, вроде сюда надо, да? Так, я что-то взял. А куда они пошли? Вроде сюда, да? Вот мне не нравится вон те, которые бегают там вдали. Опа, волк. Пошел вон. Вот, я его вынес, он исчез. Вообще шикардос. Так. Главное, чтобы сзади никто не напал. Я этого не люблю. О боже, сколько их много. И что мне делать? Цель. Ага, это цель у нас. Так. Так, разбежится, окей, надо его грохнуть по-быстрому. Давайте. Давайте ему в бошку стрельнем, нет? Ладно, вот так вот. В голову нельзя было. Воу-воу, полегче. Я ему в голову выстрелил. Он жив? Что за хрень?
Так, отлично. Сейчас мы прыгать научимся еще. Кого-то сожрали. Еще раз кого-то сожрали. Вот почему на вас не напали, а на меня только напали? Вообще, что ли? Охренели. Тут только брат был. Офигеть, мы сейчас в какую-то другую локацию переместимся. Новые рога собирать? Ой, рога собирать? Так, ну давайте. Быстренько. Опа, олень. Машины, ни хрена себе. Это саванна вроде, да? Вроде да. Воу-воу-воу, полегче. Я сейчас вас должен буду выносить. Было бы прикольно, если да. О, это песчаная буря. Давайте их спасать. Виндоу, окно, по-любому. Боже мой. О, господи. Ох, господи, господи, господи. Убил? Убил одним выстрелом? Воу-воу-воу, полегче, ребятки. Фу, блин, чуть не вынесли нафиг. О, господи, киски. На, точный выстрел. Но все равно в голову попал, ну, ничего страшного. Зато попал. Фух. Опять ты. Песчаная буря, нахрен, уйди. Да ёшкин кот. Я аптечку уже подобрал. Да ш... Пробел. Ну, что мне тебе? Птиц стрелять, что ли? Опять вы. О, господи. Нет, ты меня не убьешь. Все сначала, что ли? Нет, стойте, контрольная точка. Ну, контрольная точка. Если это сначала будет, это будет пипец. Нет, не сначала. Это хорошо. Подобрать аптечку. О, во! Вот это оружие мне не надо. Вот вы не путайте. Знаете, кто я? Нет, вы не знаете, кто я. Фух. Нормально реагирует вообще. Фух. Да, их много. Эта песчаная буря вообще нереальная. Слоны? Ну едь быстрее, я не хочу их убивать. Вон так и легче. Они какие-то, блин, буйные, слушайте. Опять киски. Жесть. Я хотел просто поохотиться. Просто поохотиться, но не так же. Трындец какой-то. Стервятники вообще какие-то. Деревья падают. Ну это нормально, в принципе. Давайте замочим кисок. Убили. Убили. Фух. Ну все, давайте что-нибудь полегче, что ли. Хочу просто поохотиться, ребята, реально. О, господи, нет.
Он умрет когда-нибудь или нет? Трындец. И долго мы еще на этой хрени будем? Херня, то есть. Киски, обломиски. На. Точечный выстрел. На. Опасно. О, да ладно. Даже такие скалы ломаются. На тебе в ляжку. Опять киски. Когда это уже конец будет, а? Я хочу уже конец. А, они исчезают просто вот. Нереально исчезают уже. Ой, убил. Ого! Вот так не надо. Ты что, не пробиваемо? О май гад, блин. Слоны полегче. Это называется трындец. Реальный трындец. Ух, ё-моё. Слава богу, меня не убило. Было бы печально. Печальная короткая игра. Фух. Высохшая река. Что ж мы должны сейчас будем делать? Не представляю. Так, отлично. Доберитесь до станции рейнджера и войдите. Мне интересно, где... Все, ясно. Я так понимаю, ты мой брат. А где мой отец? Ладно. Пойдем пешком. Песчаная буря нас прошла. Глаза охотника. Так. Так, это походу эти самые... Блин, забыл, как их называют. Ну какой дерзкий, слушайте. Я таких дерзких еще не видел, кстати. Слушай, ты вообще бессмертный, походу. Подобрать рога. Окей. Как раз таки я эти рога видел еще в первом месте. Их было 3 или 4 штуки. Ну ладно. Охренеть. Вау, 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 вау. Полегче, полегче, полегче. Жопу тебе. Слепой, блин. Отстань от меня, животное. Все, наконец-таки. Но они быстро исчезают, мне это не нравится. Вот построение мне тут нравится, да. Сейчас посмотрим на них. Главное, что следы от пуль есть. Так. О боже, это гиены. Вау, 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 вау. Не
понял. А нажимаю В, как бы оно вообще не работает. Ну, и так можно справиться. Трындец, сожрали. Реально, просто сожрали. Трындец. О боже! Ты мне ляжешь тут. Они немного хп, кстати, отнимают. Трындец, сколько вас? Господи! Не как чупакабра, блин. То пошли вы в жопу, слушайте. Они меня сейчас сожрут. Все, всех удел вроде. О, нет. Да сколько их вас можно... может появляться? Трындец какой-то. Пошли вы в жопу, я хочу уйти отсюда. Сюда вы залезете? Не залезете, вот именно. Опять гиена. Опять гиена. Откуда? Откуда вы беретесь вообще? Спокойно, блин, походить. По саванне нельзя. Ну, если, конечно, саванна. Если я не путаю. Я хочу другое оружие. Давайте мне дробаш, чтобы я ему сразу мозги все вышибал. Так, дверь я смогу открыть? Интересно. Я думал, я открою дверь. Ну да. Ух, ёб твою мать. Так, это подвал. Окей. Подвал. Ну, окей, значит мы сюда, что ли? Слышь, это, блин, не хоррор, это симулятор, если что, тогда. Нахер я сюда пришел? Пошел в жопу. Реально пошел в жопу. Я тут чуть не обосрался нахрен. Хоррор сраный. Это не хоррор же. Что я должен сделать? Ох, вот дерьмо. Нехер вообще тут светить. Ну как я должен это открыть? Мне вроде туда надо. Ага. Окей. Это можно открыть. Так, тут гиена была. Сдохни. И ты сдохни. Все, мы с вами покончили. Ух, ё-моё, сколько вас много. Где второй этаж? Все, пошли в жопу. Блин. Не дай бог еще кто-то придет из вас. Еще всех. Блин. Дерзкий сильный. Блин, реально игра пугает иногда. Кто-то ржет, слышите, да?
Если вы, конечно, это слышите вообще. Слушай, я буду всегда кувыркаться, а вы меня же не тронете, когда я кувыркаюсь. Слушай, вы такие здоровенные, вы выше человека, что ли? Я просто никогда не имел дела с гиеной. Что это? Да иди ты в жопу. Куда вы беретесь? Ой, красная гиена. Все, должно убежать. По идее. Это главарь был. Ах ты хитрый, блин. Так, окей. Что дальше? Собственно. Угу. Ясно. Добудьте свой трофей. Кабаны? Нет, это опять они. О, я живо убил! Валите отсюда! Всех перебью нахрен. Фух. А чё они опять бегут? Вроде нормальная погода. Они опять бегут. Так, вроде там кто-то есть, не? Нету. Жаль. Так что это было? И это ж... О. Я сейчас дробаш достану. Тебе не повезет просто, если он у меня, конечно, сейчас еще есть. Нет, тебе просто повезло, что у меня его нету. Атлет, конечно, атлет. Есть. На. С одной пули. Слышь, куда мне идти вообще? Я, конечно, видел, где-то там еще есть такой. Но уже нету. Так, уже что-то длится долго серия. Надо уже заканчивать. Надо дойти уже до какой-нибудь контрольной точки. Это можно назвать контрольной точкой? Офигеть, одним рогом зацепил, все, сдох. Ладно, дальше мы... Дальше... А что дальше? В следующей серии мы увидим убийцу этого... Я не знаю, как его даже можно назвать. Олень без рог. Без рогов. Рогов. Ага. Посрать, короче. В следующей серии мы узнаем очень много всего. Это я точно уверен в этом. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи и всем пока.